Скажите, мы едем на озеро. Мы едем на озеро, конечно. Так, мы все играем в Уно. У нас тут дружная команда. Не наигранные танцы. Ты тоже в Уно играешь? Но бывает такое, что может быть так, что Маша убила человека, доктор спас другого, он все равно умирает. Есть неразрешитель, это как бы называется карточка обитатель. Дай я тебя сниму твою довольную морду. Производство плова. Это Ильюха уже себе накладывает. Вот блогер, кстати. У него 6 тысяч подписчиков на ютубе.